Вот такого, да. Взяли мы горбачика. Поздравления на первую резинку. Да, и на первую резинку. Первый раз на G-Крик. Ну, хороший такой, наверное, грамм Глазастик. 700. Грамм Хороший. 700 такой полосатик. Ну, что ты? Ага, ну вот, сезон открыли. Уже хорошо. Юрик тоже 4 штучки, грамм по 400 поймал. Ну, этот, наверное, грамм... Так что с открытием сезона все. Да, грамм 600.